Всем привет, друзья! И наконец-то я решил таки сделать видео, и это будет видео-ответ на некоторые вопросы, вернее, на один вопрос, который мне задавали люди под видео в комментариях. И это вопрос о том, удалось ли мне избавиться от этого стука в моторе. Отвечаю, нет, не удалось, и оно как стучало, так и стучит. Вернее сказать, слегка сначала стук ушел, недели две его не было, а потом опять он вернулся. Вот. Исходя из этого, я могу с уверенностью в 99% сказать, что проблема в износе цилиндров. Вот. Потому что при замене колец, пока они не притерлись, вот, звук был меньше, и поэтому, скорее всего, после того, как кольца притерлись, вот звук опять появился. Значит, получается, что цилиндр, а у меня цилиндр реально сильно изношен. Вот я где-то, не знаю, по-моему, снимал или нет, я не уверен. Но если нет, то я, может еще скину фотографии, покажу вам. Вот, но цилиндры у меня изношены, у меня нет ни ханинговок, ничего. Вот, не осталось, поэтому вот, чинить, растачивать цилиндры, подгонять, ну, это все дело геморное, и я решил не заморачиваться с этим. Я решил оставить все как есть, и вот уже полгода стук не увеличивается, равномерно просто стучит, и все. То есть машина едет, я, скорее всего, даже так и осталось у меня проблема с тем, что разная компрессия в цилиндрах. Четвертый цилиндр, как всегда, у меня 9 показывает, даже после ремонта сразу он показывал 9. То есть все остальные показывают 13, а это показывал 9. Поэтому, скорее всего, это из-за износа. Вот. И тут, скорее всего, даже и чинить нечего. Тут реально один лишь вариант — это взять этот мотор и выбросить его. Вот. И купить себе новый, поставить туда и не париться. Вот. Так что устранить эту проблему не удалось. И с ней я езжу, но езжу вполне себе нормально, на большое расстояние. И в принципе, вот так вот. Так что вот мой ответ.